Стихи про любовные муки пишут мальчики, которым давно не дают, или девочки, уставшие это делать. Их история, как не раскрывшийся парашют, боль внутри и порезы на белом теле. Они ходят до продуктового, а в трамвае смотрят в спинку сиденья напротив. От текстильщиков до южно-портового тащится рельсы в осень. И не греет любимейший мамин свитер. Жгут иголочки, память когти повыпускала. Москва для работы, для жизни Питер, но хочется в лес какой-нибудь за Уралом. Не понять, не простить, не отчаяться, собирать в ладошки горные реки. Девочкам обязательно нужно кому-то нравиться, мальчикам заполнять прорехи.